О, чаек закипает на костерке. Все. Вот он. Ой. Надо убирать. То обидится костер. Но такое дело. Опа. Кашка, малашка, ружьишка, ежовская. Так вот. Костер таежный, а вокруг наша непритязательная панорамка. Так вот за зайчиком ходим, бродим по лесным чащобам в Артинском районе. Пошел недавно за рябчиком. Вечерело по тайге вдоль берега Уфы. Да там трески, мычание, стоны. Что такое? Лось вабит. Стонет. На гону. Я думал, кто-то вабит. Кричу: человек. Молчание. Ладно. Иду, он за мной параллельно идет. Стрелял дробью в пихту. Все стихло, больше не идет. Кто выскочит, что у него в голове? Гон. Тут вышел на лесное озерко старица Уфы. Бобра покараулить вечер. Затрещало на другой стороне. До метров 30 лосиха выходит. Тоже стонет. На гону с двумя лосятами подходит. Смотрит на меня, в упор не видит. Ну что ж. Камыш ест. Надо есть ведь лосихи. Ну, поела. Пошла я кашлянул, как ломанется. Вот так. Чудо жизни. Показаться хотел 200 лет назад, чтобы дичи много было. Ну, копытных много сейчас, действительно. И медведи есть, и рябчики. Чудо жизни. 4-е состояние воды — это в живом. Другое пространство. Свойства другого пространства свойственны любому живому существу. Поэтому и семя сей симметрии имеют живые организмы, как звезды морские, левые изомеры присутствуют над правыми в основных белках в живых существах, но с годами становится ближе к равновесию. Так возраст определяет, в зубах определяя белки левой и правой изомеры. Так вот, есть такая методика. Ладно, что будем есть, то стынет каша-то. Вот такая вот хорошая погода.